Можно, я просто Мария Ивановна очень я благодарен ей за тщательный юридический анализ. Я бы хотел вот сказать о природе. Почему, собственно говоря, так случилось? Почему других не исключали, а вот эта норма нарисовалась ими именно сейчас? Знаете, как говорят, рукописи не горят, и позиции на самом деле там оставленные там, в интернетах или в блогах они есть сейчас. Вот первый раз я не согласился с политикой администрации президента вот ровно год назад. Я уже говорил и в вашей студии, что 7 апреля я опубликовал блог, где критиковал администрацию президента за то, что она на должностях в районных государственных администрациях ставит людей с членом, с партийным билетом партии регионов. Я перечислял там спектр фамилий, детально это анализировал, и после этого я позволял себе на заседаниях фракции в парламенте и даже когда фракция беседовала с президентом, задавать неудобные вопросы, да те вопросы, которые меня очень сильно волновали. Если говорить о, например, о генеральном прокуроре, моя э, подпись была первой из фракции блока Петра Порошенко, кто подписался за его отставку. Если говорить о членах ЦВК, я десятки раз поднимал этот вопрос на фракции о скорейшей их замене. И, наконец, я открыто выступал против коррупции, которая была во фракции, приводя четкие конкретные факты в отношении Каноненко, Грановского, Березенко. Поэтому я воспринимаю это исключительно как политическую расправу. Почему? Потому что коррупционерам очень э, хочется э, видеть в депутатах крепостных, чтобы депутат не имел позиции, чтобы он шел в стадии, чтобы по щелчку пальца можно было принимать любые решения, и чтобы позиция отдельно взятого депутата она не учитывалась. И я думаю, что таким образом э, вот этот бандитский, я считаю, съезд э, блока Петра Порошенко, он преследовал еще э, цель запухать других депутатов, чтобы они сидели тихо, смирно, принимали нужные решения, не выходили из фракции в силу того, чтобы боялись, э, боялись того, что их лишат мандата. Конечно, тут вопрос, грубо говоря, что делать дальше. А, говорю откровенно, я буду бороться. Я буду бороться в статусе гражданина, в статусе депутата, использовать все площадки и обращения в парламентскую Но вы Асамблею будете пытаться Европы. вернуть себе э мандат народного депутата? Но, Но, это, это нужно делать, да. Опускать руки ни в коем случае нельзя. Более того, в силу того, что это решение было незаконным, это абсолютно логичный шаг с моей стороны. Я понимаю, что большая часть судов, может быть, под контроль на администрации президента. И э, решение наших отечественных судов можно уже спрогнозировать. Ну, как бы спрогнозировать. Но я убежден на 100%, что Европейский суд они не, не обманут. И э, я проконсультировался со всеми авторитетными юристами, в том числе и с Марией Ивановной, и с юристами, которые писали эту конституцию, да, они сказали, что это абсурд, что в любых, при любых условиях, при адекватной судебной системе это э, этот случай беспрецедентен и он выигрывается. Поэтому я буду бороться, я буду отстаивать свои права в любом случае. Готов здесь вам обещать о том, что прекращать борьбу я не буду, борьбу против коррупции, борьбу против отсутствия справедливости. Я думаю, что мы еще увидимся и на митингах, и на акциях протеста за реформы, за справедливость, за позитивное будущее.